у нас есть стихия воздух. Поэтому мы сейчас будем делать очищение с помощью ветра. Как вы видите, сейчас тут такой легкий ветерок, который поможет нам быстро очиститься, набраться энергии и вернуться в ресурсное состояние. Итак, если вы готовы, если вы чувствуете усталость, если вы хотите подзарядиться, то вот прямо сейчас мы с вами вместе можем сделать эту технику. Если вы готовы, закрываем глаза. Эту технику лучше делать стоя, и вы можете его сделать на улице. Я это сейчас делаю из Святой Земли, с города Натании, как вы видите. Закрываем глаза и просто даем ветру очистить нас. Просто представляем. И вот сразу ветерок пошел. Представьте, как ветерок ласкает ваши волосы, вашу кожу, ваше лицо. И при этом забирает всю негативную энергию. А вы сконцентрируетесь на ощущениях в теле. Ветер забирает весь негатив. Ветер очищает каждую клеточку, каждый орган. Сразу такой ветерок пошел. Природа всегда нам помогает. Нам главное нужно настроиться. Эти стихии нам помогают. Нам главное нужно настроиться. И вот ветерок. И теперь представьте, как ваше тело стало чистой и прозрачной, как стакан воды. Ваше тело чистое, как лист бумаги. Ощутите чистоту внутри себя. Ветер дует и очистило ваше тело. Каждое ваше тело, энергетические тела, физическое тело, все очищено. А теперь представьте, как этот ветерок наполняет ваше тело энергией, надувает ваши энергетические тела, как шарик. И вы представьте, как вы наполняетесь энергией. Вы наполняетесь энергией. Вы становитесь бодрее. Вы становитесь энергичнее. Порадуйтесь, обрадуйтесь и поблагодарите мысленно ветер, воздух. Поблагодарите. А теперь откройте глаза. Дорогие, желаю вам быть всегда в ресурсном состоянии.